принадлежит мне. Беги, сынок! Брат. Кажется, этот меч теперь принадлежит мне. Какую бы цену ты ни заплатил, она будет выше, чем ты думаешь. Тебе больше не нужно бежать. Тебе не нужно отворачиваться. Теперь меч твой, сыночек. Возьми его. Хотел знать, что дало мне столько сил. Это был ты. Ты отправил меня в тот бордель. Ты закалил меня улицей. Сейчас я здесь. Благодаря тебе. Ты создал меня. И за это я тебе благодарен. Ты воплощение дьявола.